Всем привет! Сегодня решил завести машину после зимней спячки. И появился стук какой-то. Пробег 6000. Вот смотрите сейчас. И похоже, что это из-под клапанной крышки идет стук. Вот, сейчас садимся. И прям слышно. Даем обороты. Стука нет. Сейчас постоит, опять начнет. Так что так вот, грешу на масло, слишком жидкое. Постоит, когда прогазуете, перестает. От долгого стояния такая штука появляется. Пишите, кто что может подскажет.